Привет! Сегодня у нас 14 декабря. Вот, короче, красота растет со стороны юга. Прям снегопад там вроде. Капец. Ой. Красота. Да, кстати, есть. Хорошие. Не маленькие. Короче, может сегодня будет ожидаться даже метель. Но может это дождь сейчас дождем будет. Ну, вроде он так с дождем. Так что можно не волноваться. Можно сказать, что этот снег будет быстро таять. Он сейчас тоже идет, и вот видите. Вчера тоже был снег с дождем, но он не таял, так можно сказать. Минуты 30 он лежал еще. Ладно, давайте, ребят, все ждать. Тут на радаре творится. Вот, короче, ячейка вот такая выросла. Вот такая вот. Идет прямо на нас. И вот у нас будет скоро дожди. Сейчас, ребят. Опа, такая вот красивая, вот такая туча будет. Что, будем выходить на трассу, смотреть? Или дома побудем? Давайте тут дома побудем. Вот такая у нас такая ситуация на радаре. Будем все это ждать. Видно снег. Хороший снег. Сейчас идет снег у нас. Он довольно-таки сейчас такой маленький. Может через полчаса еще усилится. Будем ждать или нет, не знаю. Давайте подождем, пока ряд покров образуется. Либо пусть будет снегопад, либо пусть будет покров. Давайте все ждать. Улица такой покров. Мне это очень нравится. Капец, у нас сейчас метель идет. А покров все увеличится. Будем ждать покрова. Прошло примерно таких 20 минут. Вот что образовалось. Ну, сами, короче, видели. Посудите без лабораторной экспертизы. Вот, посмотрите. И это уже можно поставить лайк. Ну, покров будет дальше увеличиться. Что ж, мы оставим все это? Нет, будем ждать все дальше. Нет, у нас сейчас такая вот метель. Метель на жуткая, это даже буря. Ребят, не бойтесь. Это мой брат. Вокруг принцип такой же. Ну что ж, будем дальше ждать. Все дальше. Будем ждать дальше. Пока-пока. У нас сейчас небольшая такая метель. Давайте всем пока.